Итак, все здравствуйте. Сегодня у нас насос Оазис CR32/8 в нашей рубрике. Гарантия 2 года. В общем, с 17 года он у меня, по-моему, стоит. С вот таким флажком переключения. В общем, вот эти вот звуки, которые он издает, я так подозреваю, это уже не воздух, это уже подшипник. И что-то для подстраховки, я думаю, нужно поехать и купить еще один такой. Пускай лежит. Вот здесь вот в уголочке рядышком новенький. Потому что что-то я не знаю. Воздух я тут гонял все эти дни после того, как у меня свет отключили. То ли я на этот шум раньше внимания не обращал, то ли что, я не понимаю, почему я сейчас ночью просыпаюсь, слушаю, как у меня в трубах вот это вот др-др-др. Я уже его везде, у которой воздух был, уже как только мог спустить, все везде спустил. И эту откручивал, и здесь даже, и байпасы закрывал. И тут сливал, и сверху, и, не знаю, и кипятил уже, котел до сотки доводил воду. Чтоб с пузырями там все это как-то вышло. И все равно он, в общем, шуршит. В общем, сейчас поеду в Леруа, наверное, куплю новый.